Да, похвалы и хвалы Одессе, всем там, не только полиции, но и э, тоже гвардии. Они, ребята, очень хорошо проработали. Хочу отметить личный состав Национальной полиции особенно и патрульной полиции, потому что они очень хорошо тоже проработали. И хочу сказать, что вот такая работа реально дает результаты. Координация и план работы, который у нас был, и мы над этим планом работали уже давно, вот дает картинку, которая у нас была в Одессе 2 мая. Я очень надеюсь, и сегодня поэтому мы вызвали начальников с нескольких областей. Мы очень надеемся что такой же четкий проработанный написанный алгоритм и план будет и в днепропетровске и в харькове и э, во львове и в других городах которые реально вот может э, быть какие-то провокационные моменты и э, я думаю что это 9 мая 8 9 мая тоже пройдет так

Також мало місце по мене, що саме цікаве, жодних, не зважаючи на те, що ми напередодні його офіційно відкриття президента Україні, коли не встановлена особа в наряді до цього місця з організаторами заходів напередодні, а безпосередньо закінчи громадська організації Всеукраїнський фонд завтра головною його частини Шевченківського управління поліції а патрульного поліція території держави е, громадян. У зв'язку з цим необхідно...